оркты, стрим, да, оркты, стрим, харкты. Бимнодер юм тухэ хоролт хаханаты. Независимость, надо, кстати, выучить слово. Мане буряде гурне независимость тухэ мнодер хоролт хаханаты. За оркты, стрим, да, харкты. Так. За бихулей живейна. Так, хойрхун рот харживейна. За. Подсоединяйтесь к трансляции на худут. Бихулей живейна пани. Ю бышекты, комментарий бышекты, лайки, трансляция, датовикты. Что такое-то? Не выспался, что ли? Хотел я видео записать, но в итоге вышел все-таки в стрим. Ну, то, что, как бы основной посыл, месседж я уже в принципе написал в сообществе. Ой, что-то хунут вообще гора. Оржуэна. Зе оркты. Стрим мини харкты. Ну-ка, вот это что такое? О! Зеленый экран. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Сейчас. Офигеть. Все-таки появилась эта функция. One moment, please. О, охренеть. Классно. Зе. Ямаргои Мане. Флаг. Офигеть. Ну все, ну ходут. Теперь видите, у меня будут стримы вообще супер патриотичные. Может быть, мне вот как же, блин, сделать-то? Короче, потом я попробую это. Но все равно, видите, Independence of Бурятия, независимость Бурятии. Классно, классно, конечно, эта функция. Я почему-то ее раньше не замечал. Что, недавно ввели, что ли? Ну, вообще офигенно. Так, еще один цвет поставить, и чтобы это вот зеленый ободок не было. Вообще нормально будет. А так, да, вот, конечно, вообще классно, что я нашел эту функцию. Независимость Бурятии там на заднем фоне видно, наверное. Так, почему-то некоторым не понравилась моя классная, как ее, мастерка. Сейчас, one момент. Почему вы не любите Adidas, я вообще не понимаю. Хороший. Что в нем такого плохого в Adidas? Ну, сейчас я просто что-то немножко еще подмерз. Типа гопник напоминает. Вообще-то она 90 тысяч вон стоит. Это мастерка. Где-то около 6 тысяч рублей. Специально, между прочим, и купил. Для всяких стримов и так далее. Ну ладно, чтобы лейбл сильно не видно было. Вот так вот сделаем тогда. Просто что-то прохладненько. Зану ходут оркты, комментарий бышекты, битани и хулеживайным. Видите, какой у меня фон классный. Одним касанием руки я это сделал. Не зря все-таки это полотно купил. Так что теперь у меня стримы вот такие вот будут. Не только видосы, но и стримы. Зе, бихулей живейном. Тани. Ты, комментарий, как слышно вообще? Здесь нормально. Слышимость хорошая. Что-то ни одного лайка нет. Лайки-то викты. Так, сейчас посмотрим, что там. Что, одни сотрудники зашли, что ли? Никто комментарий не пишет. Хотел пошутить. Не буду. А то потом слова из контекста вырвут.
про этот жизнь, ну знаете там продолжение. За комментарий бышек ты. Ну ладно, наверное, 5 минут в эфире. Ничего до сих пор существенного не говорил. Наверное, начну все-таки, потому что информации вдруг неожиданно стало много, которую стоит, конечно, обсудить, которая, в принципе, вообще принципиальная информация, касающаяся нашего будущего, касающаяся нашего... Тороплюсь, лайканул и бегу. Касающаяся нашей будущей жизни, нашего вообще выбора. Есть ли вообще у нас в принципе этот выбор? Наверное, даже надо было так назвать этот стрим. Я так забыл, как его назвал. Есть ли у нас вообще в принципе выбор? Смотрите, ну вот вчера, получается, информация подтвердилась, да, на этом канале Горная Бурятия про Марину Ханхалаеву, в частности, про то, что ее сестра Татьяна Монтатова, которая вице-спикер Народного Хурала, я пост выпустил. И смотрите, вообще вопрос принципиальный действительно. Когда Рашка рухнет, когда перед нами всеми станет выбор, каким путем мы двигаемся, вопрос касательно люстрации. То есть люстрация это же не только там все что-то такое связанное с плохим, там отъемом имущества и так далее. Вообще это еще и вопрос о том, насколько... Опять выключился. Насколько те люди, второй эшелон власти, вообще приближенные к власти люди, насколько они могут участвовать в выборном процессе, насколько они могут занимать какие-то видные места. Вопрос принципиальный, в общем-то. Либо ничего не меняется, мы вот провозглашаем фейковую независимость, все те, кто сидел, второй эшелон власти, остаются при своих местах, все те бонзы, все те эти наши недоолигархи бурятские также и сидят, которые сейчас имеют тесные связи с Кремлем, ну, по сути, коллаборационисты, да, которые все свои деньги сделали при, как сказать, содействии Кремля. Просто вот даже касательно, ну, получается, Тузгара, да, в котором очень интересные люди собрались. Сам Хамутаев, Коля Васильев, его, получается, дружбан Марина Ханхалаева. Как они будут относиться к своим родственникам, допустим? Ну, у Марины как к своим родственникам относиться будет? Как она будет реагировать на люстрацию? Она будет за люстрацию, за то, чтобы отстранить своих родственников от власти? Либо она будет, как сказать, действительно идти до конца и, как сказать, действительно мы создаем независимую Бурятию, действительно мы уходим от Кремля, от зависимости от Кремля. Либо же мы просто, как сказать, как я сейчас понимаю, при распаде Советского Союза оставляем практически все как было, то есть все равно через каких-то, ну это видимость будет, видимо, независимости, по какому пути, видимо, нас хотят пустить, я так понимаю. Ну, чтобы в будущем опять Рашка, короче, когда подкопит силы, опять нас всех оккупировала. Вот этот вопрос принципиальный. Поэтому, ну, я думал, не только Тузгара касается. Вообще, на самом деле, надо все организации проверять, насколько там люди связанные, аффилированные со своими родственниками из кланов, с Кремлем связанные, с ФСБ, с МВД. Мы должны все-таки, наверное, задаться этим вопросом, потому что, ну, какой смысл ходить, отнекиваться, да? В конце концов, если мы вот так вот будем сидеть, я и то, знаете, сколько этот вопрос не трогал, но когда уже информация как бы подтвердилась в этой Горной Бурятии, ну, понятно, что это ФСБшный канал и так далее. Но раз они сами выложили эту информацию, то здесь уже смысла никакого сидеть и делать вид, что ничего не происходит, уже вообще принципиально никакого нету. То есть мы этот вопрос должны решить. Я считаю как, мы
в любом случае должны нашему бурятскому народу, ну, я так вообще про все народы, конечно, говорю, но и я в первую очередь, так как бурят, именно бурятскую тему, да, должны предоставить этот выбор. То есть мы не должны обманывать их, говорить, ну, типа делать вот эту вот фейковую независимость, типа, ну, мы за вас все порешаем, вы там сидите дома, ну, как надо, проголосуйте и так далее. Нет, все-таки информация должна быть у народа. Должна быть какая-то четкая программа, где мы говорим, мы вот этих вот людей люстрируем. Возможно, мы не будем это как там жестко делать, там сажать, ну, совсем отъявленных, наверное, да. Но как минимум мы их не должны пускать к власти уже. Ну, согласитесь, те, которые сейчас сидят у власти, это просто приспособленцы или еще как-то непонятно, каким способом они вообще пришли к этим большим деньгам, к погонам и так далее. Почему мы их должны опять оставлять на своих местах, когда у нас, ну, по-любому есть те люди, кто там не согласен, уехали, хорошие специалисты уехали за границу, либо не востребованы сейчас и так далее. То есть я считаю, что мы обязательно должны не замалчивать все это дело, связи какие-то со своими родственниками или еще что-то там, хмэхом ходить так тихо, да, там, ой-ой, не говори ничего, да, там, да ладно, ладно, наши пролезут, типа, нормально будет, да, там, все. Это же моя сестра, там, моя сестра, мой брат или еще кто-то, родственник, зять, сват, там, он как надо сделает, но он не сделает как надо. То есть мы вот, если вот это будем замалчивать, все эти вопросы, не решать, то в будущем получается ну, мы к этому, собственно говоря, так и пришли из-за вот этой вот всей нашей идиотской политики. То, что вместо того, чтобы на какие-то места и какие-то вопросы действительно решать, мы допускали вот эту вот клановость, то, что места занимают какие-то родственники, друзья или еще что-то. Ну, в конце концов, вот так вот авторитарное государство и построилось у нас. И мы просто, наша Бурятия, ну, как и другие республики, это просто рашка в миниатюре. Принципиальный вопрос, мы вот эту рашку в миниатюре оставляем из-за того, что у кого-то там родственники или еще кто-то там. Либо мы действительно все-таки, ну как, я считаю, конечно, мы должны все это сделать. То есть мы, наверное, должно быть заявление какое-то, да, от Тузгара, от других организаций, что как они относятся именно к иллюстрации, как они будут поступать со своими родственниками, что они вообще об этом думают. То есть сейчас это, когда все это вскрылось, эта информация, я считаю, что, ну, если они заговорили уже про независимость, да, что объявляют об этом, ходят, ну, представляют бурятский народ на всяких организациях, то они обязаны просто выступить с таким программным заявлением, каким-то сказать, вот мы действительно за иллюстрацию, за то, чтобы те, кто сейчас у власти, они были отстранены, чтобы мы строили настоящее независимое бурятское государство. Ну, бурят-монгольское, понятное дело. А не так, что мы, типа, своих родственников всех оставляем у власти, сами мы, как сказать, типа какие-то проводники просто их каких-то дел, страховочные варианты и так далее. Ну, то есть я так считаю. То есть, ну, я считаю, что... Ау! Нельзя... Тут эту стойку отпустил. Не должны мы просто все это скрывать. Должны предоставить, в первую очередь, свободу выбора нашему бурятскому народу. Не должны мы его обманывать, вводить в заблуждение, как сказать, тихой сапой протаскивать своих каких-то родственников или еще кого-то. То есть таким образом, если мы все это будем делать, и никакой нам настоящей независимости, ничего такого не видать. Просто до поры до времени у нас будет какая-то фейковая независимость, а затем, как сказать, эти же деятели, которые сохранят свои связи с Кремлем, объявят о том, что вот мы, как сказать, какой-нибудь там очередной царь вражки решил заниматься собиранием, ну, якобы русских земель, вот мы типа порешали, типа вот экономически будет выгодно и так далее, нам утратить суверенитет и так далее. При вот этих вот, я как еще считаю, при вот этих вот всех деятелях, которые сейчас у власти, мы уже пожили. Видим, что ничего хорошего они не сделали. По факту они коллаборационисты.
И нам все-таки надо уже начать вот эти все вещи в обществе открыто и, как сказать, смело обсуждать на самом деле. Ну, сколько мы можем вот это вот, как сказать, делать вид, что ничего не происходит, все типа окей, все нормально, там, типа это не война СВО и так далее. Э, Сколько мы можем делать вид, что вот нету у нас там клановости, нету каких-то там таких вот вещей, что-то там скрывать и так далее. Ну, все равно в конце концов все это же это вылезет на поверхность. Такие вот дела. Поэтому жду я вот от наших организаций каких-то вот действительно четких позиций по поводу люстрации, и чтобы это, как сказать, не только на словах было, но и действительно они придерживались этой всей, э, как сказать, деятельности, своих слов. То есть, чтобы у нас не было в будущем такого, что говорили о том, а потом, когда, как сказать, к решительным действиям необходимо было переходить, начинали там спускать на тормозах, как было в Монголии, допустим, когда должен был состояться митинг, и который вообще-то взяли и спустили на тормозах. То есть мне просто надоело наблюдать за всей этой ситуацией, когда что-то пытается народ как-то объединиться, пытается как-то что-то сделать, и всегда это все сливается. Весь протест наш, протестный потенциал народа сливается. Через всякие дурацкие каналы в Телеграме, которые якобы оппозиционные, через всякие манипуляции, через связи со всякими родственниками и так далее. Ну, мы тогда никогда ни к чему не придем. Так и будем сидеть в этой зависимости, так и будут наших бурят убивать на войне, так и будут нашу Бурятию грабить, так и будем сидеть. Одни будут думать, что вот они якобы из-за того, что связаны с Кремлем, они, как сказать, делают бабки, что-то там решают, а потом в конце концов их будут также колпашить, будут у них 37-й год устраивать им, раскулачивание и так далее. Ну, что вы хотите с этим русским миром вообще в конце концов? Что-то выиграть у него или еще что-то? Вы все равно, он в конце концов это такая гадина, которая просто всех уничтожает, убивает. У них нет никаких там ни друзей, ни еще кого-то. Невозможно никакой лояльности от них добиться. Они просто решили нас убивать, уничтожать, все наши народы на самом деле уничтожить. Да многие они уже уничтожили. Просто, как сказать, вот у меня, у многих наших людей, какой выбор-то сейчас? Они решили нас всех уничтожить, да, через мобилизацию, через эту войну. И что нам делать-то? Просто с этим смириться, что ли? И сидеть? Ну, я считаю, что нам надо бороться. И бороться нам надо тогда уж не так, что, знаете, вот сделать видимость независимости, да, вот. Ну, у меня же родственники там сидят в правительстве или еще где-то в Хурале. Что я буду против них, да, вот, как сказать. Я просто сделаю видимость, что я борюсь типа за независимость, а потом они там как-нибудь сами решат, и меня еще куда-нибудь пристроят, да, там в Новый Хурал. Но я против такой системы, потому что в конце концов это все равно придет к тому, что сдадут опять же Бурятию. Вот и все. Поэтому здесь надо все-таки принципиальность какая-то нужна. Честность, я так считаю, в этих всех вопросах. Иначе какой смысл тогда все это вообще затевать? Думать об этом. Надо просто тогда уж смириться с тем, что наши народы будут уничтожать, вырезать, да и все. Ну, кто хочет с этим смириться, смиряйтесь. Ну, я, допустим, против этого всего. Иначе зачем мне было все это затевать? Можно было, как Гармаев, там стать каким-нибудь этим якобы суперпатриотом, за Рашку там и так далее, и сидеть себе в Рашке спокойно и получать бабло, и не париться. Ну, потом, правда, все равно народное возмездие настигнет и ликвидирует уже народ, получается. Как-то так. Надо какую-то все-таки сторону в этой ситуации занять. То ли ты как бы за Рашку, за Кремль, то ли ты все-таки действительно за независимость Бурятии. Ну, тут других уже, считаю я, вариантов просто нет. Все равно консенсус, этот вопрос встал уже в обществе, его никуда не деться без него. То есть можно, конечно, пытаться замалчивать все это, сидеть,
сидеть, как сказать, делать вид, что все нормально. Ну, оно ни хрена не нормально. Люди все равно через всякие рилсы или еще что-то как-то высказываются, все равно недовольство растет в народе. Все равно все это очевидно, это понятно. И смотрите, мне, конечно, до вот этих вот всех олигархов, которые сейчас там, понятно, это какие-то внутриклановые разборки там, и так далее. Но оно что может повлечь-то? Есть такое понятие в Рашке, это как маховик репрессий. То есть, когда начинается с всяких каких-то, как сказать, ну, внутриэлитных у них разборок, а потом все это выливается на простой народ уже. Конечно, с одной стороны, простому народу, который там без бабок сидят, обычные люди, это все пофигу, что там сажают там Матханова или еще кого-то, ну, хоть кого пускай там сажают, да, в принципе, никто их жалеть не будет. Но это потом просто, мы же все через это проходили, через 1937 год и так далее. Все это выливается уже и на простой народ. Вот как-то так. Жаль, что наш народ, и зная, как бы, по сути, свою историю, но ничего не предпринимает для того, чтобы бороться с этим. То есть мы же знаем и про завоевание, и про геноцид, и про 1937 год, и про Вторую мировую эту войну. Всю историю уже, по сути, знаем. Но просто мы ничего не делаем в этом. В конце концов, надо тоже задаться вообще вопросом, что хочет наш бурятский народ и все остальные коренные народы. Мы просто ждем, пока нас вот эти вот, как сказать, не товарищи нам нас уничтожат или что. Ну, в конце концов, надо просто правде в глаза посмотреть, да и все. Где вообще мы будем проживать? Как мы будем проживать? На своей ли территории, на своей земле? Либо мы будем в качестве беженцев где-то выживать в других странах? Как мы хотим жить? Мы хотим жить достойно, как люди, зная свою историю настоящую, зная, понимая свою идентичность, говоря на своем языке, имея свое национальное самосознание, национальную гордость, либо мы просто хотим быть какими-то рабами у этих вот, ну, у рабов, да. Вот как-то так, надо просто такие простые себе вопросы задать уже, и в соответствии с ними уже как-то действовать. Потому что других вариантов, ну, по сути, и нету. Мы сейчас какой путь выбрали? Путь уничтожения нашего народа, получается. Из-за того, что мы просто молчим и смиряемся с тем, что они делают. Захотят они отправлять на войну, отправляют. Захотят вырубать лес там на Байкале, вырубают. Ну, все что угодно они делают. А мы просто вот сидим и смиряемся со всем этим. Отсутствие как бы выбора это тоже выбор. Каждый вот хочет спрятаться куда-то, свою там башку запихать куда-нибудь, чтобы типа его не коснулось. Но в конце концов нас всех, разделяя властвие, они всех нас вот так вот по одному как бы и гасят. Вот так вот такая ситуация происходит. Еще при этом как-то люди хотят что-то при этом выиграть там на каких-то политических очках, каких-то своих родственников куда-то продвинуть. Ну, кого вы там собираетесь договариваться с людьми, которые для них нет никаких уговоров? Этот же Бисмарк же правильно говорил. С русскими нельзя никак договориться. Договор их ничего не стоит, даже той бумаги, на которой он подписан. Ну, так, просто у них такая стратегия, как бы. Они тебе, конечно, все что угодно пообещают, но в конце концов они ничего не выполняют. Пообещали Украине там статус, да, что их не будут трогать, да, и в итоге сами же на них и напали. И где эта договоренность? В чем она? Такие вот дела. Поэтому я еще раз говорю, нашим бурятам надо вообще задуматься об этом. Что выбираем-то мы в конце концов? Либо выбираем быть уничтоженными в конце концов, ассимилированными до конца, манкуртами, которые потеряли всю свою национальную идентичность, свой язык, которых выгнали со своей земли, либо уничтожили где-то в чужих землях, в Украине где-то, либо мы выбираем быть хозяевами на своей земле, со своей национальной идентичностью, гордостью, с языком. Ну, у нас вот два всего выбора. Либо бороться, либо сдаться. Ну, сдаться мы, к сожалению, давно выбрали. Ну, как бы это не печально было констатировать, но это так и есть. Так что я, конечно, не такой прямо весь там борец или еще что-то, но просто до меня вот это вот дошло и все, что либо нам подыхать, либо нам
бороться и победить. Я считаю, мы победим. Просто надо для этого что-то делать, в конце концов. А не просто сидеть и наблюдать за этим всем. И в выжидательной позиции находиться. Ну, на самом деле, ты ничего и не выжидаешь. Это выбор пораженческий, на самом-то деле. Никаких хороших условий для нас никогда не настанет. Ну да, конечно, допустим, сейчас это самоубийство, но период ослабления будет. И я говорю, надо нам здесь подходить к этому вопросу очень сознательно. Либо мы позволяем к власти прийти опять вот этот вот второй эшелон, позволяем этим людям, у которых там родственники и так далее, остаться при власти, либо мы действительно строим уже наконец-то нашу независимую Бурятию, без всяких вот этих вот вторых эшелонов или еще кого-то, родственников, проводим настоящую иллюстрацию. Ну, возможно, она будет там без всяких смертных казней или еще что-то такое. Отстраняем просто их от власти или еще что-то. В конце концов, действительно, нашего народа мало. Но опять-таки, как сказать-то, просто их нельзя допускать к власти, в общем так. Как они изменятся, эти люди? Это же почему происходит вообще все? Вот этот Путин и так далее. Просто нету наказания. Не было наказания за совка, за вторжение в Польшу, в Афганистан, в Грузию, в Украину. По сути, не было серьезного наказания. Поэтому они, как бы сказать, и наглеют. Просто им по соплям никто не дал. Такие вот дела. Ладно, читаю комментарии. Ну вот Михаил Саакашвили друзей и родственников не жалел. Ну также этот президент Сингапура то тоже. Какой Навальный? Какой бред вообще? Навальный это либо проект Кремля, я думаю, ну, либо просто какой-то беспонтовый чел вообще. Ну, может кто-то и обидится, но если действительно его там в тюрьме убили, то получается вообще все, что он делал, все это какая-то херня, если так взять. Ну, в конце концов, он ничего. Позиция у них вообще идиотская. Выходим с фонариками, умное голосование. Что вы вообще видите, с кем вы собрались бороться? Вы либо просто идиоты, либо, как сказать, их, ну, то есть, проекты Кремля. Иначе такими дебилами просто невозможно быть. Собрались с ОМОНовцами, у которых полная экипировка, воевать с фонариками, все с шариками и так далее. Это бред, конечно. Поэтому я, конечно, никакой не Навальный, к каким-то мирным протестам я никогда не призывал. Понятное дело, что ну, в Беларуси что добились? Добились они там. Вот, как сказать, если бы в Украине был мирный протест против вторжения, как сказать, рашистов, оккупантов, сколько бы они там продержались? В принципе, так и планировалось же, что они туда отправили этот свой ОМОН. Но его весь сожгли в самом начале. Помните, где это было-то? Ну, там целая колонна его этим, взорвали их просто, да и все. Как-то так. Мы свободные люди. Сайнот, двоюродный брат, погиб в зоне СВО, 48 лет было. Ну, это его выбор был, что теперь делать. Поехал туда, как сказать, он знал, куда едет. Получил то, что хотел. Что теперь, как сказать? Он, получается, отдал свою жизнь за русский мир. Мог бы бороться за независимость Бурятии, но предпочел бороться за русский мир, за оккупантов. Что я могу еще сказать? Возвеличивать, что ли, его? Был бы как Шойгу. Жены двоюродной племянницы муж погиб, тоже в СВО, ему 23 года, только поженились, не удалось. Ну, что сказать-то. Делают свой выбор наши бурят-дуты. Договоренности по Украине, говорит, пересчитайте. Да,
с русскими, я говорю, невозможно ни о чем. Они все равно какую-нибудь там лазейку найдут. Да просто я, с одной стороны, даже не виню. Понимаете? Есть просто, оказывается, у разных народов разные способы существования. А, Понимаете, в Рашке почему вот так вот все проходит, якобы с одобрения народа и так далее. Ну, на самом деле, действительно с одобрения. То есть там к лжи, к лицемерию отношение лояльное, нормальное. То есть там все на самом деле понимают, это способ существования как бы народов разный. То есть если у наших народов, как сказать, кочевников, ну, ложь, вот это вот все, оно никогда не приветствовалось, то в таких вот, как сказать, цивилизациях, как Крашка, это нормально, в принципе. То есть, и сами граждане-то, видите, для нас это тяжело принять, что они одно говорят, там, делают другое, Конституцию или еще что-то. А для вот крепостных, грубо говоря, это нормально. То есть, все равно их жизнь никогда от них самих и не зависела. Как барин скажет, так они и будут делать. А что он там говорит, что-то жалеет и так далее. Ну, они же понимают свой статус и статус барина. То есть барин есть барин, а крепостной есть крепостной. Что бы он там ни заливал, что бы он там ни говорил, это все получается, все вранье. То есть, ну как вранье-то? Они просто к этому относятся как ну, необходимые вещи просто. Ну вот надо барину что-то там что-то побазарить, да, типа вот он будет улучшать жизнь, типа, или еще что-то крепостных. Но, как бы они сказать, они же понимают, что, ну, он так базарит, а на самом деле будет там розгами бить, да, там на заднем дворе где-то, или еще что-то. Поэтому, видите, а в кочевых-то культурах такого не приветствовалось никогда, вот это вот все вранье, ложь, там действительно слово давали, слово держали, как-то так. Поэтому это сейчас вот русский мир нас так корежит. Алла, бурят. Так. Палками по жопе в КПЗ загоняли, в Беларусь все прошло. Да там не палками по жопе, там людей убивали палками по жопе. Ну, опять-таки, видите, для крепостных это тоже нормально. Норма, когда их бьют палками или еще что-то, унижают. Это тоже, в принципе, стандартная ситуация. Ничего такого страшного они в этом не видят. Наказания телесные особенно приемлемые, изнасилование мужчин тоже нормально. Ну, то есть то, что творится там в тюрьмах. Даже шутит на эту тему. Есть вот чувак, который на этом целый контент весь построил. На пытках, на задержаниях и так далее. Ну, на изнасилованиях. То есть это, в принципе, это как бы приемлемо, понимаете, для общества это нормально. Если бы это общество не устраивало, они бы вышли на протесты и так далее. Ну, хотя, конечно, вражки это, в принципе, там хоть что делай, они все равно все проглотят. Так, где там был это? Толстой высказывался еще. Сейчас. Где это? Ван момент. Сейчас про Толстого. Вот. Противно Россия, он пишет. Просто ее не люблю. В России скверно, скверно, скверно. В Петербурге, в Москве что-то кричат, все что-то кричат, негодуют, ожидают чего-то. А в глуши тоже происходит патриархальное варварство, воровство и беззаконие. Приехав в Россию, я долго боролся с чувством отвращения к родине. Рабочие не хотят работать хорошо и работать хорошими орудиями. Рабочий наш только одно знает – напиться как свинья, пьяный и испортит все. Что вы ему дадите? Лошадей опоет, сбрую хорошую оборвет, колесо шипованное сменит, пропьет, в молотилку шкворень пустит, чтоб ее сломать. Ему тошно видеть все, что не по его. От этого и спустился весь уровень хозяйства. Русский человек не чувствует неразрывной связи между правами и обязанностями. У него и затемнено и сознание прав, и сознание обязанностей. Он утопает в безответственном коллективизме и в претензии за всех.
Русскому человеку труднее всего почувствовать, что он сам кузнец своей судьбы. Он не любит качеств, повышающих жизнь личности, и не любит силы. Всякая сила, повышающая жизнь, представляется русскому человеку нравственно подозрительной. Это наше русское равнодушие, ну то есть это их, ну как бы, это не мои слова, это Толстого. Не чувствовать обязанностей, которые налагают на нас наши права, и потому отрицать эти обязанности. Народ стоит на такой низкой степени материального и нравственного развития, что, очевидно, он должен противодействовать всему, что ему чуждо. В Европе рациональное хозяйство идет потому, что народ образован. Стало быть, у нас надо образовывать народ. Вот и все. Силы правительства в России держатся на невежестве народа, и оно знает это, и потому всегда будет бороться против просвещения. Пора нам понять это. Ну, не знаю, сколько пытались просвещать, если, конечно, просвещали. Я вот сейчас в этой как бы связи прихожу к выводу, что получается все это хваленое, перехваленное советское образование ни хрена на самом деле не давало думать каких-то таких действительно предметов, направленных на обсуждение и так далее, получается, не было. Может быть, чуть-чуть воздуха вдохнули только в 90-х годах, а так это все было просто подчинение или еще что-то. Ну, как-то они так умудрились, с одной стороны, и вроде как и давать какое-то там несчастное образование, но с другой стороны, очень четко его жестко контролировать, чтобы там лишних не было поползновений и так далее. Ну, я думаю, что Толстой в этом плане, конечно, прав, но он все-таки, так как дворянин, все-таки не раб, не крепостной, он маленько именно со своей колокольни видит. Поэтому, в принципе, он сам-то к ним относился очень даже по-хозяйски. Он же тоже их любил побить или еще что-то. То есть, ну, он-то себя и не ассоциировал, на самом деле, ни с Россией, ни с русским народом. Он, как сказать, ну, как и все вот это вот, как сказать, элита, вот эти всякие барины и так далее. Так живи, что, своей головы в чем проблема? Ну, мы когда отделимся от Рашки, когда изведем независимость, действительно настоящую независимость, тогда, конечно, мы вообще, в первую очередь, мы, как сказать, ну, отказываться надо, запрещать эти каналы русские, это в первую очередь, переходить полностью на бурятский язык, межгосударственно надо английский язык вводить. Ну и это как бы, это даже не межгосударственное, это же получается весь мир на английском говорит. Нахрена нам и русский язык, как сказать, вообще в принципе сдался? Нам, нашим народам, по крайней мере. Ну, русские пускай говорят на своем языке. У нас будет меж, как сказать, межнационального общения английский язык. Так. Степь, юрта, олень. А что в этом плохого, собственно говоря, в степи, в юртах и в оленях? Кстати, я недавно это видео видел. Это, оказывается, в этом произошло. А, где-то там в Омске, что ли. И почему-то в начале автор ролика еще говорит: Бурятия, смотри. Ну, короче, грузы 200 привезли и просто их на помойку выкинули. То есть, видимо, не туда привезли и потом что-то думали, куда. Короче, взяли и просто на помойку выкинули. Просто прикиньте, какое отношение вообще получается. Но это же сам народ делает, согласитесь. Понятно, я здесь нисколько не хочу эту власть оправдывать. Но сам народ, он что, неужели действительно такой хороший? Вы посмотрите вот у Золкина, как они там себя ведут, родственники тех, кого... Они же отправили на войну, получается. И что они в конце концов переживают они, что ли, там? Да там вообще большинство, они, как сказать, только про деньги спрашивают. Им вообще пофигу. То есть мне так кажется, что это какая-то, видимо, такая, как сказать-то,
Я даже не могу это... Ну как, смотрите, вот вроде близкие люди, да, м, но вот такие вот хитроумные схемы планируют. Ну, я про женщин говорю, которые своих мужей отправляют на войну и мечтают, чтобы он там поскорее сгинул, чтобы деньги получить, вот эти вот гробовые. Это, понимаете, ну, само общество, видимо, настолько больное или не знаю. И потом еще, знаете, это же все нам всегда говорилось, вот русский народ такой скрипоносец, богоносец, все такие великие или еще что-то. Но вот когда вот это вот все вскрывается, видите, мы живем все-таки в эпоху интернета, в эпоху информации. Вся эта информация, все эти ролики, причем сами заливают все это. Мы же все это смотрим, ну как-то вообще полностью все не соответствует тому, о чем говорится. То есть существует вот этот пласт лжи, за который зачем-то все прячутся. Ну, а какой смысл прятаться от этого всего? И что они с этими деньгами в конце концов? Если они живут недостойно, они все равно эти деньги в конце концов потратят, просрут куда-нибудь и опять в то же дерьмо и упадут. Ну и с такими ценностями, как вообще, что у такой вот женщины в голове, да, которая либо своего мужа, либо своего сына готова на войну отправить, лишь бы деньги получить. Вообще, какая у нее высшая ценность в жизни? С одной стороны, действительно, Путин так-то прав, когда говорит, ну вот, вот эти вот русские россияне, да, типа, пусть лучше идут на войну и там подохнут. Они все равно где-нибудь там набухаются, в аварии умрут или где-нибудь под забором помрут. Какая разница, типа, лучше уж сходит на войну, хоть денег заработают. Получается, что он очень хорошо знает вообще-то свой народ, когда говорит вот эти. И никто же не возмущается, все такие, ну да, так-то. Действительно, сколько там под забором валяется, просто так подыхает, лучше уж пусть там в Украину пойдут, типа деньги заработают хотя бы. Ну, видите, как сказать, в этом плане-то он действительно хорошо свой народ знает, Путин. Я просто это получается, я не могу понять вообще, какая ценность, какие ценности у этих людей, которые вот так вот своих мужей, сыновей отправляют. У них только в деньгах, что ли, и все. А внутри-то у них что там вообще есть? Там пустота какая-то? Там вообще ничего нету. Ради чего они вообще в принципе живут-то? Для того, чтобы просто, как сказать, жрать, грубо говоря, да, пользоваться какими-то... Ну, видимо, вот это вот, понимаете, э, по пирамиде Маслоу, видимо, это столько поколений, это все копилось, то, что люди были крепостными, бедными, они никак не могли ничего себе позволить, и вся... Понимаете, даже вот недавно я смотрел какое-то видео, там, киноликбез такая есть передача хорошая, в совке одна из высших ценностей была это съездить куда-то на море. То есть, типа, как есть же выражение увидеть Париж и умереть. Ну, то есть, куда-то там в Сочи сгонять или еще что-то. Даже в этом фильме же есть «Джентльмены удачи». То есть, понимаете, все вот это вот материальное, настолько оно было недоступно, настолько это было все в мечтах, что это стало высшей ценностью для людей. Купить там белую ладу, купить еще что-то, съездить куда-то. Это даже выше стало семейных ценностей, ну что-то такого действительно важного. То есть для людей вытеснило именно все материальное. То есть они уже за деньги, они готовы, короче, хоть кого, хоть мать родную предать, хоть мужа, хоть сына, хоть кого, короче, им вообще не важно, пофигу. Получается, что так. Вдов этих депортировать в русский мир, продать мужа за деньги. Ну да. Зло это вы, где вы там преступность, педофилы, маньяки, варьё, нацизм, шовинизм, на свои болота гоу. Простые люди обзывают друг друга, ненавидят и готовы драться и убивать. За пузырь убивают даже в Бурятии. Ну, к сожалению, да. Да,
Чего уж говорить за миллионы, когда тут действительно за пузырь там готовы друг друга мочить. Даже вот передача же тоже была какая-то. э, Ну, это, конечно, совсем уж маргиналы, но тем не менее. Какой-то чувак, его ограбили, украли водку, он, получается, настучал, ну как, не настучал, вернее, сообщил в полицию, пришла полиция, оказывается, его собутыльники его же обокрали, у него водку отобрали и пришли домой и там распивали. И там показывают, девчонка 23 года, ну она молодая совсем по годам, но вид у нее уже, как сказать, за 40, 50, то есть она уже к 23 годам, она уже, ну, по-любому там у нее с печенью проблемы. Ну, может быть, конечно, еще крепится, хотя вряд ли там хорошая генетика. Ну, короче, уже спившаяся, короче. Она, наверное, лет, не знаю, с 10, наверное, уже начала употреблять алкоголь. Ну, может, и что-то и другое. Ну, и вот такие вот идут на войну, герои своего становятся. Россия победила. Это, знаете, сегодня я запостил у себя в сторис картинку с Невзорова, где Шариков сидит такой и говорит там, типа, ну все, теперь будем с Америкой дружить, вместе миром управлять. Как Рашка выиграть могла, если она проиграла? Ну, по сути, смотрите, если по факту-то разобраться. Я понимаю, что вот этому вот рапсиянам можно все что угодно втихнуть. Поражение они тоже примут за победу. Им это не важно, по сути. Но по сути-то они будут знать, они же хотели доказать всему миру, вот типа мы там крутые, мы там можем что-то завоевывать, типа вторая армия мира. Но по факту-то, как сказать, она оказалась вторая армия мира с конца. За 3 года так и не смогли завоевать Украину, не смогли ничего добиться, столько потерь, санкции, весь мир отвернулся, Европа готовится к войне, то есть ничего по сути не добились, никаких там выгод, ничего. С одной стороны, еще понятно, зачем эта война была. Все равно режим дряхлеет, стареет, молодежь хочет каких-то перемен, ну и вот они взяли и угробили там в Украине. То есть им будущее Рашки вообще до фонаря. Им главное сейчас день продержаться и ночь простоять и все. А то, что дальше будет, то, что там распад Рашки и так далее, им вообще плевать. Ну, с этой точки зрения, конечно, для наших народов, для вообще СНГ это хорошо, что этот монстр чем быстрее сдохнет, тем лучше для всех нас. Получается так. Такие дела. Сейчас эти самовары, алкаши, герои СВО будут ныть, стучать костылями о пол своих квартир. Да, их быстренько всех в этот увезут, всех этих. Как при Сталине сделали. Куда их там, на Соловки увезли или куда? Ну, в эти дома для инвалидов-то. И все. С улиц убрали, чтобы они не мешали. Сталин же даже парад победы не проводил. Чтобы он не хотел, чтобы про войну вспоминали. Это потом. В Совке надо было, не было никаких достижений, надо было чем-то гордиться. Вот сюда стали, сотрясули эту войну и начали ей гордиться. Хотя, что там на самом-то деле? Там плакать надо, горевать реально. 27 миллионов уничтожили своего населения. Ну, видите, для Рашки это просто неудивительно. Что там, всегда расходный материал люди. А эти балбесы, которые типа патриоты, как сказать, ну, кто-то уже ощутил все это в украинском этом, кто сейчас в черном пакете возвращается. А кто-то еще сидит, как сказать, ну, тоже хитрую позицию заняли. На войну вроде не хотят идти, и с другой стороны, вот, как сказать, ну, как-то сами себя оправдывают. Видал я таких. На войну не идут, но вот, как сказать, они эти якобы патриоты издалека. Тебя найдут, говорит, долго прятаться. Тебя найдут.
Что будет с пропагандистами? Ну, в первую очередь, они начнут переобуваться, а уже от тех людей, которые придут к власти, и будет зависеть, что будет с ними. Потому что пропагандисты, что вот эта вот нынешняя власть, элиты, и будут зависеть от этого. Но, как я понимаю, сейчас все равно некий сговор, наверное, происходит или еще что-то. Все-таки у них денег-то, видите, деньги у них есть. Если учитывать то, что распад Совка происходил все-таки по некоторому сценарию, по тому, что люди из Совка остались во власти наших всех республик, то сейчас они тоже, наверное, будут пытаться всеми способами, ну, когда уже крах начнется, вот эту всю историю повторить. С целью того, что вот типа потом через время соберем силы и опять будем всех захватывать и так далее. Понимаете, вот в чем проблема-то? У них, кроме вот этих мыслей, да, ну, есть мысль обогатиться. То есть вот даже вот этого, если Арно послушать, Майкла Арно, который лично видел и Нарышкина, или еще кого-то, и этого Путина, общался с ними лично. У них изначально была мысль просто как можно больше обогатиться, прикупить себе все. Ну а потом, когда они, видите, они же преступным путем пришли к власти. Когда они обогатились, а внутри-то вот как у этих женщин, которые готовы там ребенка продать за белую ладу. Вот таких вот пустышек к власти пришли и ну что, вот надо же как-то, как сказать, оправдать вот это все воровство, бандитизм. Ну и, ну и причем еще усидеть у власти, да. Вот начали раскачивать тему с величием, с имперским, надавить на то, на чем и держалась всегда Рашка. Получается так. Такие дела. Ладно, наверное, буду, ну, еще 8 минут до 60 минут проведу стрим и буду заканчивать. Что-то сегодня боты откуда-то нарисовались. Надо ботов всех удалять нахрен. Это что за... Так. Боты поверили в себя. Ну, откуда-то финансирование у них, скорее всего, вернулось. То есть, один момент они же сидели, куда-то все пропали, сейчас они опять все повылезали. Что-то там, видимо, с финансированием какая-то история была. Я не удивлюсь, если они через USAID. Вот самое смешное будет, если когда вылезет все это, что боты через USAID деньги получали. А потом, как сказать... Ну, то есть, обманули, получается, вот этот USAID. Якобы на какую-то другую деятельность, наверное, деньги отправлялись. Причем, знаете, вот эта вот вся тупость, насколько просто все это в Рашке, во лжи, в лицемерии все погрязло. Этот Володин говорит, вот пусть те, кто типа с USAID деньги получал, идут на площадь, повиняться и так далее, да. Но самое смешное в том, что они сами, что это Володин, все остальные, все деньги через USAID сами получали в свое время. То есть, понимаете, ну, просто вот у этих рапсиян никакого уважения к себе нету. Ну, понимаете, им можно врать, можно с ними хоть что делать, обманывать. И они просто как дурачки какие-то сидят. Хоть на войну их отправлять, хоть еще что-то. И когда сами вот эти вот власти, получается, многие дети же у них за границей или еще что-то. Ну, в общем-то, такая вот история. Сам народ просто такой, терпилый, и все. Что сказать-то тут. Поэтому Рашка это никакому форматированию или еще чему-то не подлежит.
только распад и все. Других вариантов просто нет. Бурятия без России невозможно. Ну, как-то Украина стала возможно. Тогда, наверное, тоже так же говорили при Совке, да, кто пытался сохранить. Казахстан типа невозможен, Монголия невозможно, страны Балтии, все типа думали, вот как вы будете жить. Ну, прекрасно живут, намного лучше живут независимо. Все страны могут выживать. Это просто, как сказать, вражский такой миф. Но поверьте мне, когда пройдет время какое-то, через 30 лет, все наши республики будут жить намного лучше, чем сама Рашка оставшаяся. Я не знаю, где у нее границы будут, у Рашки. Но явно все наши республики будут жить лучше. Я вам гарантию даю. Просто из-за искусственного отбора все это дело зависит. Видите, русский народ больше всего подвергся вот этой вот искусственному отбору. Ну, так же, как и все остальные рабы. То есть всегда всех самых покорных, исполнительных оставляли, ну и более-менее физически сильных. Ну и чтобы они сильно не думали, спаивали всегда. А тех, кто пытался что-то изменить, справедливых, честных людей, всех их уничтожали, их всех в ГУЛАГе, в тюрьму и так далее, выгоняли за границу. Вы сами подумайте, столько лет селекции, как бы сказать, обратного отбора, это искусственный отбор проводился. К чему они могли привести-то? Фильмов сколько снято по этой теме. Кинзадза, вот это вот чучело, это же на самом деле метафора, это не про девочку никакую, там, подростка, это про все общество, про вот это вот советское, про русское общество. Все же вот эти вот пытались что-то сделать и так далее, но, к сожалению, это все не доходит до масс. Там надо просто не такие высокохудожественные делать какие-то произведения, да, там, как Кинзадза или еще что-то. Надо там примитив вообще просто снимать, чтобы там просто словами все говорили. Ну, как сейчас же жрут же вот эти вот все сериалы такие тупые, где там никакого нету, как сказать, замысла, идеи, где, ну, вообще все на примитиве просто вот там каха какой-нибудь, еще что-нибудь, и там большая ржака или еще что там. Ну, то, что на ура залетает там, Comedy Club какой-нибудь. Ну, то есть вот совсем примитивный уровень вообще. Это вообще же, вот это быдло масса-то, она же вот это вообще воспринимает, типа, о, какая, блин, как все это круто, типа такого. Есть доля правды в ваших словах. Почему долит? Боит, ты сам веришь в свободную Бурятию, я тебе верил. Ну, если бы я не верил, я бы ничего этого не делал. Зачем мне это нужно было бы все? Для чего это вести? Деньги это ничего не приносит. А, как сказать? Что просто то, что распад, я верю в него. Экономически. Знаете, проблем даже, по сути, видите, в чем в некотором роде прелесть всей ситуации. Суть-то не в том, что санкции вводятся. Санкции это все вторично на самом деле для Рашки. Рашка распадается не из-за внешних причин, а из-за внутренних. Из-за вот этого вот искусственного отбора и из-за того, что во власти сидят полные идиоты. То есть Путин сам тупой, зам еще тупее. И вот так вот идет, и представляете, что на низовом уровне. И вот эта вся вот эта вот вертикаль, она вся состоит из людей тупых, которые ну, ничего не могут сделать. Никаких у них инициативы нет. Они просто исполнители и все. И вот это вот, из-за вот этого все проблемы-то. Ну, смотрите, вот кто виноват в катастрофе в Черном море, где этот затонул-то танкер и столько нефти разлилось. Ну что они в конце концов? Они же никак проблему не решили. Они просто это, как всегда, замолчали, переврали и так далее. А на самом деле там этого
Черное море теперь, оно отравлено на многие десятилетия. Вообще там, когда это все... Ну, когда-нибудь очистится, конечно, но это очень много времени произойдет. Или там коммунальная авария, или еще что-то. Это же не происходит, потому что там Байден виноват, там Обама нассал, да, в подъезде или еще что-то. Это происходит как раз-таки из-за вот этой вот искусственного отбора, когда к власти, ну и вообще в обществе всех нормальных людей истребляют, самих русских нормальных людей, куда-то за границу выгоняют, а остаются вот это вот все быдло, которое на все согласно, лишь бы им там какую-то кроху давали и все. Вот так вот и происходит. И из-за этого именно Рашка-то разваливается. Не из-за того, что там санкции дают там, или еще что-то. Из-за внутренних причин, из-за собственной тупости. Поэтому, видите, рано или поздно все равно она развалится, эта конструкция. Так что это просто дело времени. Такие дела. Как вы думаете, закончится агрессия Путина на Украину в этом году? Не знаю. Посмотрим. Но я так понимаю, для Путина, конечно, выгодно в первую очередь войну остановить, потому что Рашке-то никто не помогает, а Украина все равно держится за счет Запада, за счет и финансов, и военной помощи. Поэтому в долгую, конечно, Рашка она будет только проигрывать, терять. Поэтому, видите, я не понимаю, зачем Трамп делает вот это вот дело, спасает как бы Рашку, да. Получается, они, на самом деле, они же сейчас услугу большую Рашке делают, что, как сказать, помогает Рашке спастись, как бы выйти типа с какими-то плюсами, типа. Но на самом деле остановка войны-то это для экономики еще хуже. Весь этот госаппарат работает на войну, сейчас его надо тормозить, все эти выплаты большие, кто на войне воюет, останавливать. Ну, это куча проблем на самом деле. Все в Рашке только начинается еще. Репрессии начинать вводить против бывших, кто за войну был, всех их сейчас начнут сажать, всех этих пропагандистов или еще кто-то, кто ярый, а кто не ярый, начнут их, чтобы они охладились. Ну, короче, там все самое интересное только начинается, как говорится. Главное, чтобы эти военные, которые вернутся, чтобы они свое население насиловали, убивали так же, как в Украине. Кто их будет... Ну, вероятно, с ними будут, как сказать... Ну, это, вероятно, все и будет. Наверное, они это и прогнозируют. Надо просто опыт посмотреть, что было после Афгана, после Чечни. Ну, в принципе, всплеск оружия, во-первых, да, сколько провозится в Рашку. Потом вот это вот население действительно обезбашенное полностью. Ну, в общем-то, перспективы у Рашки, конечно, очень печальные. Все это грустно. Скорее бы, как сказать, видите, смотрите, вот когда 90-е были, монголы-то отделились вперед нас. У них такого беспредела, как в Бурятии, не было. То есть наш опыт с монголами разный. У них, в принципе, все нормально было. То есть они, то, что через мы, вот, то, что прошли мы, они этого не испытывали. Вот это вот беспредела, бандитизма, вот этой нищеты и так далее. Потому что, ну, как это, монголы же все-таки свое отдельное государство. Это не была какая-то там у них задача специальная, как вражки все там делить и так далее. Поэтому, видите, чем быстрее мы бы отделились, тем меньшие потрясения на наш народ бы легли. Потому что, ну, нам зачем вот этот переделом заниматься, там, разборками всякими, да, как в 90-х было, как сейчас будет. Мы же будем строить независимое государство. Для нас не это главное будет, там, передел собственности и так далее. Ну, то, что вот эти стандартные схемы в Рашке. Для нас, чем быстрее, короче, Рашка развалится, тем будет лучше для всех. В общем, так, по сути. Какие дела. Как всегда, это не США, это ГУЛАГ. Ну да.
Когда военные вернутся, как показывает история, 90-е покажутся детской самодеятельностью. Ну да, по сути, да. Зана худут байырла. На сегодня, наверное, все. Мне еще надо своими делами заниматься. Зана худут байырла. Комментарий башиты, лайки-то викты, подписка ты, зену худут, дахинул затра, байрте. Посмотрите, какой у меня фон. Независимость Бурятии. Независимая Бурятия. Зену худут, байрте.